Сергей Козлов. Как львенок и черепаха пели песню. Жил-был в Африке львенок. Звали его Р-мяу. Вот вышел он однажды погулять по пустыне и встретил большую черепаху. Черепаха лежала на солнышке и мурлыкала себе под нос веселую песенку. «Я на солнышке лежу», — пела черепаха. «Я на солнышко гляжу, все лежу и лежу, и на солнышко гляжу». «Какая веселая песенка!» — подумал львенок и подошел поближе. А черепаха мурлыкала себе под нос, не замечая львенка, потому что глаза у нее были закрыты от удовольствия. «Носорог идет, крокодил плывет», пела черепаха. «Только я все лежу и на солнышко гляжу». Львенок подкрался совсем близко, лег на песок рядом с черепахой. Приподнял одно ухо, это чтобы лучше слышать. «Рядом львеночек лежит и ушами шевелит, только я все лежу и на солнышко гляжу», спела черепаха и открыла глаза. «Здравствуй», сказала она. «Я большая черепаха. А ты кто?» А я львенок. Р-мяу», сказал львенок, сел на песок и запел. «Я на солнышке сижу, я на солнышко гляжу, все сижу и сижу, и на солнышко гляжу». «Не сижу, а лежу», сказала черепаха. «Это ты лежишь, а я сижу», сказал львенок. И они запели вместе. «Носорог идет, крокодил плывет», спели они хором. А потом львенок спел. «Только я все сижу», а черепаха спела. «Только я все лежу». Они недовольно посмотрели друг на друга и вместе закончили. «И на солнышко гляжу». «И все-таки надо петь «Лежу», — сказала черепаха. «Это же я придумала». «Как же я буду петь «Лежу», если я сижу?» — спросил львенок. «А ты ляг, и тогда все будет по правде. Ты будешь лежать и петь. Только я все лежу». «А я не люблю лежать», — сказал львенок. «Я люблю бегать, но в крайнем случае сидеть». «Но ты лежал, когда подкрался ко мне». «Я лежал, только чтобы подслушать песню», — сказал львенок. «Я лежу только в особенных случаях». «Ну а как ты спишь? Сидя, что ли?» — спросила черепаха. «Нет, сплю я лежа, но когда я сплю, я же не пою». «А ты представь,
Представь себе, что ты спишь и поешь. Львенок лег на песок и закрыл глаза. «Давай начнем сначала», — сказал он. И они запели. «Я на солнышке лежу, я на солнышко гляжу, все лежу и лежу, и на солнышко гляжу». «И все-таки это не по правде», — не открывая глаз, сказал львенок. «Ведь я сплю с закрытыми глазами, и значит, солнышко видеть не могу». «А ты открой глаза», — сказала черепаха. «И представь, как будто ты спишь с открытыми глазами и поешь». Львенок открыл глаза, и они спели еще один куплет. «Теперь ты пой одна», — сказал львенок, «ведь я не могу петь сам про себя». И черепаха спела. «Рядом львеночек лежит и ушами шевелит, только я все лежу и на львенка не гляжу». «Какая красивая песня!» — сказал львенок. «А теперь покатай меня, а?» Он прыгнул черепахе на спину, и она покатала его по пустыне. Они плюхнулись в озеро, и черепаха покатала его по воде. «А ты придумаешь завтра новую песню?» — спросил Рмяу. Когда они расставались. «Конечно. Приходи завтра», — сказала черепаха. И львенок пошел домой, напевая. «Носорог идет, крокодил плывет». И по дороге все время думал. «Как это все-таки можно спать с открытыми глазами и в то же время еще петь песни?»